Всем привет! Мы в Леруа города Самара, торговый центр Амбар. Сегодня был привоз. Буквально, наверное, час назад привезли вот эти фаленопсисы. Все высокие. Как по одному, так и по два, а то и по три цветоноса. Вот такая палитра цветов. Сразу встречаем биглипчика. И вот такие нежные розовые оттенки. Розовых разных вариантов. Несколько штук нежно-розовых. Вот это Вашингтон. Другие названия не берусь говорить, потому что боюсь ошибиться. Вообще красивые, крупноцветковые. Цена почему-то на нижней полке 556 рублей. Здесь 577. Но, как мне показалось, орхидейки-то одинаковые. Но не у всех, кстати. Да, горшочки разные. Вот, скорее всего, здесь и цена отличается. Потом покажу, что некоторые горшочки здесь непрозрачные. Ну, а точнее, они прозрачные, но они обернуты в упаковку. Встречается тарина. Всех орхидей здесь, ну, по несколько штук. Такая орхидея, такая розовенькая, но, по-моему, нет, это не Рим. Из глубины я старалась не доставать орхидейки, потому что они и так, как мне показалось, некоторые уже, ну, не то чтобы, может быть, потрепанные, но вот у некоторых какие-то цветочки как бы рваненькие были. И кое-где даже лепесточки валялись, не знаю, где уж их так. И яркие розово-малиновые оттенки. Ну, привоз неплохой, в общем-то. Как мне показалось, поинтереснее, чем на прошлой неделе. Вот, пожалуйста, здесь и африканский закат. Штуки 3-4 точно я видела. И единственная вот такая белая пятнистая. Много Вашингтон фаленопсисов. Ну и, в общем-то, все практически, как я уже сказала, повторяются. Единственное, что по-разному смотрится. Где-то по одной ветке, где-то по две. Африканский закат один при мне забрали на 3 цветоноса. Но один из них был из точки роста. Посмотрите, какая нежная красавица. Веточки боковые. Смотрите, сколько бутонов. Необыкновенная красота. Пришлось включить подсветку, потому что, ну, темно, темно. Понятно, что цвет искажается сейчас. Что-то похожее на ягуар. Может, это он и есть. Вот такая интересная фирма, этикетка красивая. Ну, а поставщик цветы Московского. Ждали здесь еще одного поставщика. Смотрите, какая мощная розетка. Сколько листьев. Есть растущий лист. Крутила-вертела я этот фаленопсис. Ну, сначала, в общем, даже не глядя, я его вроде как взяла. Нежная, веснушчатая такая красавица. Цветочки крупные тоже. Понравилась вот такая орхидея мне.
Красавица, не правда? И такая крупноцветковая, нежная, ну, просто прелесть. Красавица. Как видите, достаточно много здесь тарина, как их называют, или Турин, как называется город. Вот такой биглип, это просто, ну, великолепный, конечно, расцветка. Естественно, цветочки бледнеют, как я поняла. Те, которые первые раскрылись, они уже не такого оттенка, как только-только раскрывшиеся бутончики. Но, тем не менее, такая орхидея мне приглянулась. И Вашингтон вроде бы обычный. Сейчас вот мы его яркий мимо него прошли. И вот опять встречаются вон они в кадре. Но все равно эффектный и бросается в глаза. Тоже очень ветвистая, красивая такая. Я уже не стала ее доставать. Смотрите, орхидейка. Сколько там веточек и бутончиков. Ну, в общем-то, цена нормальная, 577 рублей. Поэтому, кому что понравится, можно вполне себе позволить. Одну, а то и две орхидейки. Вот обычная, да? Это Вашингтон. Но взяла я ее, чтобы вам показать. Посмотрите, насколько пышное цветение. Вот представляете, сколько здесь цветков. И цветки крупные. И это тоже пышное. И много других тоже пышных. И бутоны. Вот красавец. Наверное, ягуар. Вот смотрите, в горшочке все замечательно у него. Конечно, некоторые уже ячейки есть пустые. Хоть и буквально, наверное, на час я опоздала. Посмотрите, вот тоже яркие, вроде бы обычные, но в то же время какие красивые, да усатые какие. Был здесь один яркий, такой красно-малинового цвета биглипчик. И могу сказать, что здесь еще была и бабочка. Но бабочка не в стандартах. Вот тоже красивый какой фаленопсис. И вот пятнистенькие. Вот они стоят рядом. И посмотрите, вот следующий, он более бледный. Ну, как я думаю, что это другой сорт. Рядышком тоже, смотрите, перекликаются оттенки, но все разные. Но какие все нежные и какие красивые. Вот она, полянка. Прелесть. Так вот, друзья, попозже мы с вами подойдем к микрофаленопсисам. Вот, кстати, белых, ну, одна или две мне встретились во всей этой куче. Все, белых не было. Вот еще африканский закат. И рядом биглипчик опять такой же, пастельного оттенка. Осенний ветер это или нет? Наверное, кто-то подскажет, я думаю. Ну, просто я не задавалась целью, не гуглила. Но примерно знаю. Вот тоже, ну просто шикарный экземпляр. Шикарный, да? Ответвление, бутоны, все вот на вид свежайшее. Отличный куст. Куча корней. Ну, вот эти палочки с плесенью почти у всех орхидей присутствует плесень. Но ничего страшного, все это можно снять, обработать. Высокий, статный фаленопсис, как, впрочем, и все в сегодняшнем завозе. Вот они, какие классные листья, как пластиковые, все блестят. Вот горшочки, видите, они разные. И там, кстати, есть надписи. Я не читала, не смотрела, но, как я понимаю, некоторые фаленопсисы все-таки, наверное, подписаны, но на некоторых может быть просто цифровой код.
Единственная Феррара вот сегодня встретилась, но вы видели, в каком состоянии эта орхидея. К сожалению, там желтеющие листья, уже конкретный процесс идет. И, конечно, не стоит покупать такую орхидею. Но на самом деле орхидейка очень красивая, яркая, в то же время нежная и ароматная. Ну и подошли мы с вами к микрофаленопсисам, которые вот в таких ярких кашпо сегодня. Но цена повыше, чем мы привыкли в последнее время видеть, в районе 400 рублей. Посмотрите, сегодня очень хорошие пышные цветоносы, много бутонов. Есть здесь и бургундия. И вот как раз в этой куче была бабочка бургундия. Конечно, она сразу обрела свою хозяйку. Ну, вообще чудесные, прелестные. Смотрите, малышки. Да бутонов сколько. Свежие вот такие. Очень красивая полянка. Я уже не стала их тоже дергать, вытаскивать. А вот так вот в целом общей картиной вам показать. Там и белые, и желтые, и оранжевые. Посмотрите, и терракотовые, и всякие-всякие кашпо по цвету. Очень интересно, конечно, здорово придумано. На той неделе были микрофаленопсисы без всяких кашпо, и цена была, по-моему, такая же. Но это предыдущие привозы продолжают здесь стоять. Я думаю, те, которые уже отцветают, их в уценку переносят. Но также здесь много фаленопсисов, на которых мы с вами уже останавливаться не будем. Это я так по пути уже просто вам показываю. Посмотрите, какое количество еще красоты. Остались невостребованными биглипчики. Теперь уже нужно осмотреть, когда на них уже будет уценка, чтобы купить уже, кому нравится, кому хочется, с 30% скидкой такие орхидейки. На этом я заканчиваю. Всем пока-пока.